Сейчас в Украине идет реформирование ВС в полицию. Очень сложный процесс, болезненный для многих, но он неизбежен. На сегодняшний день полиция фактически э, по углам, хочу сказать, что работает критически слабо. Это знают и Александр Александрович, и Олег Васильевич, и Алексей Григорьевич, которые постоянно, в принципе, посещают, приходят, и мы общаемся. Как побороть этот процесс, это очень тяжело. Фактически, на мое мнение, 100% личного состава можно было просто взять и заменить. Но некий на сегодняшний день. То ли это желание, нежелание личное не работать, то ли это э, боязнь перед переаттестацией. То есть все эти моменты, они непонятны, люди не могут аргументировать свои ответы, почему они не работают. Как бы вот так. Что можем делать? Ломаем, переламываем, убеждаем хорошими методами, плохими, но пытаемся перестроить мышление милиционеров, полицейского. Согласно требованиям закона о нас полиции. Что касается переаттестации, переаттестация начнется, скорее всего, конец февраля, начало марта. Будет она проходить э, в три этапа: тестирование, собеседование и мнение общественности. Хотя я бы сделал бы наоборот и мнение общественности в начале, а потом допускать при перед, сдаче э, э, тестирования и прохождения собеседования. Что касается патрульной полиции, на сегодняшний день в городе старая ППС 18 человек. Фактически ходит всего лишь два наряда. Дойдет сюда патрульная полиция на сегодняшний день непонятно. Она формируется в Кременчуге и в Полтаве. Люди находятся до марта месяца на учебе. Кременчуг в Киеве, Полтава в Полтаве. Под эту э, всю пере, переформатирование, соответственно, сокращаются кадры здесь. Соответственно, мы можем рассчитывать на каких-то пять экипажей, скорее всего, будет это минимально. Но для такого города, мое мнение, где-то экипажей 15 должно быть в обязательном порядке. Мы сейчас планировали систему видеонаблюдения ну, на да? с нашими харьковскими коллегами, они нам дали такую информацию, что у них в Харькове разом с полицией готовится, значит, э, ну, э, спильная платформа видеонагляду э, совместно с муниципалитетом. И у вас вообще такие какие-то... Да, мы давали свои предложения, но э, как бы, как мы это видим и что нам надо. Но более конкретизировано не было. То есть я бы, честно говоря, да, э, хотел бы э, объяснить, какое видеонаблюдение надо, в каких местах обсудить эти же вопросы. Допустим, на въезде в города есть Программное обеспечение Рубеж, которое фиксирует, допустим, транспортные средства в автоматическом режиме, она не настолько дорогая. Сама программа, в принципе, где-то около 10 тысяч гривен стоит. Ну и камеры видеонаблюдения, на мое мнение, есть, если брать с оптическим приближением качественные, то их цена, в принципе, от 15 до 25 тысяч. Но вопрос. Камеры поставили в городе до меня их с бюджета, за бюджетные деньги установили, но забыли о их Обслуживание. обслуживании. На этом вопрос закончился. Камеры горят, температурный режим, соответственно, дает о себе знать, и они не работают. Кто их должен обслуживать, непонятно. Понятно. Значит, другое питание сразу в контексте. Да? А, Чем можем мы разруховываться на то, что если место будет такую программу инициировать, мы можем коммуницировать с вами, я давно об этом говорил, ее надо уже запускать, потому что чем дальше мы заходим, по времени затягиваем, тем будет сложнее дальше. Уровень преступности в разы возрос 7 ноября. Вот этот период пока откачки от милиции в полицию, народ не знает и полицейские новые не могут, понимаете? И сейчас уровень преступности в разы, поэтому надо ускорить этот процесс и рассматривать как можно быстрее. Какие замены в работе изолятора и Это здание давно надо было э, снести и построить новое, но вопросы мы предложения давали, а его вообще полностью на ликвидации и постройки нового. Ну, когда это будет, вы же понимаете, опять же, средства. Если здание было предусмотрено как конюшня, извините, то какое может быть изолятор там часового утримания там с канализацией выгребной ямой и отсутствием нормальных вообще условий? Ну, это, это неправильно. Если подходить уже по европейским нормам, что там должно быть, но он полностью не соответствует ничему. Чи налагоджений у вас процес зараз або прийому громадян? Я приймаю граждан в неприйомне время в будь-який день. В любой день. Я відкритий для общения в будь время. Прийомний день це формально. Раніше, як ще був інший керівник у нашому апараті внутрішніх справ, була порушена кримінальна справа по статті 366. Це підробка службова підробка. І от по групі службових осіб по міській раді там фігурували, і воно так я не знаю навіть, чи було внесено в ЄРДР і чи пройшло воно в експертну комісію, і воно так все заглохло, і це навіть ніякої огласки не було придано. Просто якщо по факту було місце злочину, то чого ці я зараз не буду називати прізвище, але чого ці службові особи далі працюють? І можливі далі порушення по статті 368, там хабарництво і так далі. Просто хотів би вас попросити, щоб ви взяли це питання на контроль. Було два провадження за матеріалами з БУ. Да. Вот. Одно провадження закрите і матеріали по корупції направлені на обласну прокуратуру для представлення протоколу корупції. Тому що це єдиний орган, який на сьогоднішній день може составлять протоколи на должностной кий по коррупционній діє. Будь ласка, ви сказали, що брати дослати дочідість з листопада місяця. Чи є конкретні цифри, відсотки кисті, чи проводилося взагалі досине причин, в чому причина? Чи в, ця, в цьому о, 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 втраті балансу між реформами чи вот именно, да, пот -потеря, пот -потеря От іменно, да, втрата людей між переходом від міліції в поліцію. если брать, допустим, с начала года за два месяца, 394 преступления на вчерашний день. Вот. Тяжких, особо тяжких, порядка 200. Ну, это примерные цифры. Если бы конкретно были вопросы, я бы взял бы цифры и озвучил. То есть, если интересно, в рабочем режиме можете подходить и обсуждать. Проблема в чем? Лубны – маленький город. Все здесь выросли, вплоть с роддома, грубо говоря. Все друг друга знают. Начиная от полицейских нынешних и заканчивая теми преступниками, которые есть. Понимаете? И вот эта круговая порука, которая идет уже годами, оно тяжело ее поломать. Сознание полицейских это друг, это брат, сосед и пошло-поехал. Понимаете в чем? Чем привожу всегда пример Сингапур, да? Почему там порядок? Потому что в свое время министр премьер-министр посадил своих друзей. Здесь у нас менталитет украинский такой, что, ну, в принципе, российский, украинский, без разницы. Мы, славяне, почему-то не можем этого делать. То ли мы боимся, то ли стесняемся, то ли боимся огласки тех же родителей этого преступника, с которым вырос, да, вот тяжело. Приезжих на сегодняшний день так называемых гастролеров очень мало. Все основное местное. Сейчас вот поустанавливали основную массу. Сейчас будем показывать, рассказывать то, что... То есть элементарные такие вещи. Еще момент. Коль мы сегодня собрались, и вас прошу инициировать вопросы перед предпринимателями в установлении у них камер наблюдения в их торговых залах, павильонах. Потому что масса вопросов идет, опять же, противоречия норм закона. Прокуратура требует четкую доказательственную базу. По мере возможности, то, что возможно на сегодняшний день, мы собираем. Но отсутствие, допустим, банального видео, да, или накопителя с видеонаблюдения, оно создает проблемы в документировании, это человек или нет. Потому что на сегодняшний день вся молодежь ходит практически одинаково. Пуховики, шапки вязаные, и спортивные костюмы и допустим сейчас зимой тяжело устанавливать вот установили товарищи который буквально позавчера зашел в магазин предлагал просил под новый телефон который появился только две недели назад вообще в продаже хотел найти чехол под него при этом выходя дернул в магазине еще по телефону ну, установили, есть, сейчас находится у нас уже. Опять же, нету видеонаблюдения. То есть надо вот эти вот вопросы рассматривать, переходить на европейскую э, позицию правоохранительной деятельности. В Китае один э, полицейский на 100 тысяч человек. Вы представляете, если нам сейчас в Лубнах оставить одного участкового, что это будет? Это будет беспредел. Качанка Анатолий. Все мы знаем, что... До 10 годин вечора продають спиртні напої. Де саме? В торгових точках кусить, бари, да. кафе. Було ж таке, було. Да. Вона же ж на базарній площаді цілу ніч, приїжджає 4 утра, їдеш на роботу, 4 утра вони готові, сидять на остановці. ніхто на це не реагує совершенно. Щасно, це в принципі морози, тому вже і не сидять. А буквально 3-4 недели назад сам лично бачу 4 часа утра сидят бухарят на остановке под навесом, как положено. Никто не реагирует. Милиция пройдет, подивляется, стоит кофейку попьют, бля и я сам лично бачу. У меня росте сын, и я не хочу, чтобы на это на Я два раза в неделю с 2 до четырех езжу по городу и смотрю на таксистов, как работают патрули, как э, вообще граждане там, в 4 часа ночи и малолетние лазят, идут куда? В АТБ. АТБ не можем побороть, запрет есть, они все равно работают. Уже направляли не одно письмо. И не один вопрос, по-моему, поднимался по этому. Есть ли таких заведений ларечного типа э, на Волочковом поле? Составили административный протокол. Все равно работает этот киоск, который там, с трубой на дровах и продает и алкоголь, и сигареты. Хотя извиняюсь, так уже проще взять и типа, позакрывать их. Дозы -то на торговлю. Кто дает дозы на торговлю? Направлял опять на письма о том, что все согласования о выдаче разрешений на алкоголь, тю, -тю даже э, по продлению разрешений э, автозаправочных станций. Все согласовывают с нами, с целью. Автозаправочная станция. Опять же, продает алкоголь свободно. Камер видеонаблюдения нет, слава богу, у нас разбойных нападений на них нету еще. Но это все. А вы же понимаете, любая автозаправочная станция это э, объект повышенной опасности. Не дай бог, что-то случится, будет горе и беда. Спасибо. Ну, будем стараться, но ну, я же говорю, тяжело, когда два патруля по три человека за ночь охватить весь город. Щедрый. Насчет того, что проходят и не реагируют, будем принимать решение. Ще одне питання. А да. які заходи ви передбачаєте в цей період, можливо, чи після цього періоду, для того, щоб покращувати імідж взагалі поліції, тому що ви знаєте, який рівень довіри населення до правоохоронних органів, які, які власні заходи, можливо, вже проводите, чи передбачені для того, щоб цей імідж у нас у населення в у місті змінився, щоб люди позитивніше ставилися до представників правоохоронних органів. Ну, начнем с того, что э, имидж надо поднимать действиями. То есть э, уменьшение э, криминала в городе это будет одним из первых аспектов. Второе. Э, обращение с гражданами. Элементарные вопросы. Не могут, допустим, участковые раскрыть, пускай э, свободно могут помочь бабушке, дедушке очистить двор от снега даже сейчас. То есть такие простые вопросы, это не пиар-акция. Если вы обратили внимание, я стараюсь меньше, я не люблю этого пиара лишнего. Ну, вот. Требуют от нас руководители. Для чего? Ну, надо показать свои действия, что ты можешь и что ты сделал. А потом выдавать это в интернет и показывать, смотрите, какой хороший. Я зробив то, а на самом деле це капля в морі, яка ну, то будем Тобто будемо так, так. Да. Олександр Назарець, телекомпанія Лубне. З приводу того, що ви щойно сказали, ми часто знімаємо ігрові автомати, яких накривають, так би мовити. Але після того, як виходить сюжет, всі бачать, що у нас вудна бореться да. з ігровим бізнесом, через тиждень все працює знову. Яким чином з цим будемо боротися? таким же чином, как и до этого. Понимаете, мы поизымали почти 100 э, этих системных блоков с этих так называемых кафе. Вот. Экспертиза закончена только вчера. Какой результат мы пока не знаем. Следствие поедет, заберет, мы выставок экспертизы, будем понимать, о чем мы говорим. Сейчас же, понимаете, закон о запрете игрового бизнеса, он э, сделал для тех, кто заинтересован в этом. И все возможные варианты обхода его, они тоже там прописаны. Если есть закон запрещающий, есть схема ухода, это обхода норм этого же закона. Будем бороться, будем, но ну, есть проваджение, ну, будем проводить дополнительное обыска. Будем опять изымать, будем изымать по максимуму каждый раз. У нас есть газовая машина, которая стоит, на которой фактически есть проваджение, и каждый день, через день составляем минус протоколы Вот и все. Мы делаем, но есть проблемы, понимаете, есть и прокуратура. Mm -hmm. Mm -hmm. Есть э, суды, которые возвращают те же админ-протоколы, понимаете, ну, тут... Тут не, не, только замыкается все на полиции, вот мы ничего не делаем или кто-то что-то я, я тут не знаю никого, поверьте мне. И мне неинтересно. не интересно. Так, чтобы все понимали, не говорили там, не писали, не рассказывали. Я вам говорю, я здесь не знаю никого, и мне все равно. Ко мне никто с подобными вопросами не приходил, а вот мы там хотим незаконно поработать. Я противник этих вещей. Пиротехники незаконны. Все должно быть сертифицировано, все должно быть в рамках закона. Если стоит машина с газом, которая не имеет надлежащих документов, можно было привлечь э, сопутствующие службы, но у них мораторий на проверки, понимаете? Вот в чем проблема. Если где-то мы не справляемся, надо, э, я всегда говорил, давайте будем совместно подключаться через больший круг делать, но подключать общественность, граждан. То есть такие вот вопросы. Ну, бороться же надо, как ситуация.